Всем привет, котята, меня зовут Лана. А вот такая история. Вот этот ключ нам нужен или нет? На всякий случай возьму, потому что он тут вот лежит. После столовой поверните направо. Не то чтобы выбор очень велик. О, да. Лось идет к тебе. Доверять больше, чем мне. Никому нельзя доверять вообще. Оранжевый ключ и голубой.